Здорово, народ! В этом видео разберем реальный кейс арбитража между фьючерсами на токене CRN, между биржей Gate и MEX. Я покажу, как я заходил в сделку, как выходил и сколько получилось заработать. Видео будет очень интересным и полезным, поэтому влепите ему лайк, подпишитесь, если вы еще не подписаны, а мы погнали! Как я говорил, сделка по токену CRN между биржей Gate и MEX. Сейчас мы введем параметры. Заходил я на 16 тысяч токенов. На Gate открыл лонг по цене 0.08638, а на бирже MEX открыл шорт по цене 0.0885. Таким образом, спред у нас получается практически 2%, то есть 2.45. Спред по-прежнему сохраняется между биржей MEX. На MEX токен стоит 0.91, на бирже Gate 0.087. Поэтому, в принципе, можно еще раз зайти в эту позицию. Допустим, со второго аккаунта можно зайти, в принципе, и еще раз за арбитражить, пока сохраняются такие спреды. Поэтому я решаю еще раз на 10 тысяч токенов зайти. Открываем, соответственно, шорт на MEX, потому что там цена выше. И открываем лонг на Gate, потому что цена здесь меньше. Я решаю зачейзить, то есть, чтобы мой ордер подтянулся к текущей цене. Соответственно, чейз прошел, отлично, сделка открылась. Теперь у нас есть две сделки на 16 тысяч токенов и на 10 тысяч токенов на каждой бирже. Давайте теперь запишем цену открытия и закрытия, чтобы понимать, какой у нас спред. Из-за того, что сильно токен летит, я решил добавить немного маржи на шорты, то есть заходим на биржу MEX на первый и второй аккаунт, добавляем немножко маржи, чтобы отодвинуть нашу точку ликвидации. Наша точка ликвидации 0.23, соответственно, пока что цена 0.10, и поэтому далеко до ликвидации. И можем дальше спокойно сидеть и ждать, когда у нас спред сузится, чтобы можно было закрыть позицию. Пока что мы просто ждем и наблюдаем, пока спреды у нас сохраняются. Токен очень жестко летит, посмотрите, просто зеленая палка, зеленая свеча бога, как называется, вверх, очень сильно летит, поэтому в таких моментах лучше не закрывать позицию, потому что вы можете закрыть невыгодно. Надо подождать, когда цена успокоится, и чтобы мы могли на более стабильном рынке уже, на стабильной цене закрывать нашу сделку. Вторая сделка по токену CRN уже вышла на 5% спреда, то есть первая у нас 2,5%, вторая 5%, и по итогу посмотрим, сколько мы сможем закрыть спред. Вторую сделку по токену CRN я уже открыл по цене 0.09145 и 0.96. Отличная арбитражная возможность на 5%. Также у нас фандинг, то есть смотрите, у нас фандинг минус 0.31, у нас отрицательный, а мы в лонге. А на MEX у нас положительный фандинг. Соответственно, если фандинг отрицательный, а мы в лонге, то нам этот фандинг упадет через час. Соответственно, вы можете сами думать, сидеть вам час, ждать, пока фандинг капнет или нет, либо закрывать сделку заранее. Я сидеть не буду ждать, поэтому закрою сделку заранее. А на бирже MEX у нас фандинг положительный, при этом мы шортим, соответственно, лонгисты платят шортистов, нам еще капнет фандинг там, если мы будем ждать. Но я решаю не ждать и просто сразу закрывать сделку. Поэтому сейчас подождем, когда у нас цена успокоится, начнет ходить более-менее в одном диапазоне, и тогда начнем закрытие сделки и подсчета нашего профита. Отлично, у нас цена начала ходить в одном рейнже, сейчас можно, в принципе, закрывать сделку. Потихоньку, лимитками, либо по маркету можно закрывать. Но лучше всего лимитками, во-первых, будет комиссии меньше, во-вторых, вы закроетесь гораздо лучше. Опять же, у нас про лимитки есть шортс, обязательно посмотрите, зайдите к нам на канал, посмотрите шортс про лимитки, как ими пользоваться и как они помогают в арбитраже криптовалюты. Начинаем выставлять лимитку, первую лимитку поставили, отлично, цена льется, скорее всего исполнится. И теперь давайте закрывать наш лонг на бирже Gate. Отлично, у нас на бирже Gate лонг часть позиции закрылась, на бирже MEX у нас тоже ордер исполнился, поэтому сейчас будем ставить следующие ордера. Когда мы выставляем ордер и он не идет, сейчас цена, видите, растет, то лучше нажать следование, наша цена, наша лимитка подтянется под текущую цену и ордер закроется. Так лучше всего закрывать, если цена вдруг начинает идти, чтобы не ждать, пока она дойдет до вашей лимитки, вы нажимаете следование, и ваша лимитка подтягивается к текущей цене и закрывается сделка. На бирже Gate мы уже полностью закрыли нашу позицию, остался только MEX, цена не хочет падать, поэтому нажимаю следование, соответственно, мы подтягиваем нашу лимитку к цене текущей и закрываем позицию. Отлично, позиция закрыта. Теперь введем все данные в таблицу и посмотрим, сколько получилось заработать. Итак, получилось, что мы открывали на бирже Gate по цене 0.8638 и закрыли по цене 0.9015. Также на MEX мы открывали по цене 0.0885 и закрыли по цене 0.0909. Вторая сделка по токену CRN на тех же биржах Gate и MEX открывали по 0.09145, закрыли по 0.09015. Открывали на MEX по цене 0.96, а закрыли по цене 0.09177. Итого вышло, что мы открывали на 2% спреда с половиной и на 5% спреда с половиной. Закрыли мы на 0.83 первую сделку, а вторую практически на 2%, на 1.80 мы закрыли спреда. Итого вышло, что с двух сделок мы заработали 52 бакса. Такая достаточно таки быстрая сделка получилась. Буквально зашли, сразу там подождали, немножко цена успокоилась, забрали спред, вышли. Все, отлично заработали. Как искать такие сделки? Сейчас вам покажу. Я пользуюсь сервисом Arbitrage Scanner, захожу в Arbitrage Products, Arbitrage Perpetuals, выставляю определенные настройки, выставляю стратегию Futures плюс Futures, либо Spot плюс Futures, и далее смотрю, какие сделки нам выдаются. Здесь есть сделки на 19% профита вот по токену PAL, то есть мы покупаем на Polonix, на MEX шортим, из разницы цен мы забираем профит в 19%. Также у нас еще фандинг положительный.
положительная. Соответственно, мы шортим, еще и файнинг зарабатываем. И здесь автоматически выдаются сделки. Показывается биржа, на которой нужно купить, биржа, на которой нужно шортить и профит, который вы заберете. И это все автоматически просто ввели настройки, и сервис вам выдает сделки. Также здесь есть обычный арбитраж межбиржевой, тоже можете ввести нужные параметры, и сервис будет вам выдавать сделки. Посмотрите, есть сделки на 4% профита, на 2% профита, и такие сделки вам выдаются автоматически при заданных настройках. Вам не нужно самому заходить на биржу, что-то искать. Зашли в арбитраж сканер, указали параметры, и сделки у вас на экране. Заходи и забирай профит. Ссылочку на арбитраж сканер я оставлю в описании, переходите, пользуйтесь. Один день можете получить абсолютно бесплатно. Далее, если вам понравится, то продлевать подписку и пользоваться с кайфом арбитраж сканером. Ну что, такая вот сделка по токену Siren. Разобрал, как я заходил в позицию, как я выходил, сколько получилось заработать, показал, где я ищу такие сделки. Если это видео было полезно, то, пожалуйста, напишите в комментариях, будет интересно почитать. Ставьте видосику лайк, чтобы он продвигался. Подписывайтесь, если вы новенькие, и смотрите другие ролики на нашем канале. Ну а мы с вами увидимся в следующих видео. Всем пока!